Ну что, очередной эксперт рассказывает, что зима 24-25, а также 25-26 год будет самая суровая зима за всю историю Украины. Ну, на залажный, ладно. И что же он предлагает? Правильно, он предлагает закупать какие-то инструменты, предметы, которые вам помогут выжить, чтобы быть независимыми от государственных структур, которые вам поставляют тепло. И свет. Интересно, это как? Типа 20-этажный дом на крыше поставить 200 генераторов в каждую квартиру, да. И чтобы это вот ночью был такой гул стоял. Над каждым домом, да, всю ночь. Не, ну логично, хочешь выжить, понятное дело. Ладно, сейчас лето, ну ладно, но зимой, да, я согласен, возможно. Ну, давайте государство закупите на каждый дом, на каждую квартиру по генератору хотя бы там на 5 киловатт, чтобы люди могли себе там позволить батареи теплые поставить, да, какие-нибудь интересные. Чайник, ну, все остальное. Давайте. А, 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 вы хотите, чтобы люди сами это покупали? Потом еще, наверное, покупали разрешение, чтобы на крыше ставить генераторы, свешивать... Провода, да, вдоль дома. Нужно же, наверное, разрешение по-любому государству покупать. Ну, я не эксперт. Я не знаю, мало ли. Ну, явно ставить солнечные панели это не вариант, поскольку сколько нужно солнечных панелей на одну квартиру и где их поставить. Да, вы можете купить та вот сторона солнечная, там где окна, специальные такие, знаете, жалюзи. Солнце, вот эти вот панели, короче, солнечные. Почему бы и нет? только вопрос, конечно, в бабках или вы можете просто свалить с городов в село. Но ну, я заранее, я, но ну, я за это уже говорил, что вы свалите в село и вас там ТЦК быстро найдет. Но ну, это так просто мое личное мнение. Но там в селе можно да выжить, дровишки. А если вы живете возле леса, скорее всего, лесничий вам запретит собирать валежник, скажут, нельзя, ты скажешь, мне нужно выжить, он скажет, а у меня ружье, и понеслась. И такое бывает. Было, я знаю. Опять же, повторюсь, я не эксперт, но, может, не нужно было выделять 9 миллиардов гривен на оборону ТЭЦ Трипольской, поскольку это оказалось нафиг никому не нужно, поскольку оно не работает. Кричали, ну мы же защищали от шахедов дронов, а нет ракет? Потратили 9 миллиардов гривен. Лучше бы 9 миллиардов гривен вы потратили на покупку генераторов. Дома? Я не знаю. Почему бы нет? Поставить на каждый дом какую-то там генератор целую базу такую здоровую. Как, знаете, как возле нового стоит такой огромный генератор. Там на 50 киловатт. Ну, хотя бы, допустим, было бы неплохо. Или нет? Ну, ладно, ні, не експерт. Ну, от мужик точно експерт. Перше треба завжди врахувати спесимістичного сценарію розвитку подій. Не варто жити лише оптимізмом, розраховувати, що за вас то щось зробить. Друге, розраховувати на власні сили і робити все для того, щоб як можна менше залежати від постачання тепла, електричної енергії. З боку місцевої влади, оскільки вона часто може цього не робити не тому, що не може чи не хоче, тому що в неї не буде для цього шансів, як це сталося Стрипівською текст. І третє, влада буде робити все для того, щоб тепло було, була вода, була електрична енергія, але це не факт, що це буде достатньо регулярно і надійно, тому треба запасатися всім, чим можна, і розуміти, що. Этот 25-й год, особенно зима с 5-6-го года в Донецке, днище в истории войны.